Чего бы добилась Ася Белова в удмуртской глубинке с ее неуемным характером, светящимся оптимизмом и здоровыми амбициями? В 2003 году подвернулась поездка в Чечню с идущими вместе. Молодые люди, живя в спартанских условиях пункта временного размещения, факультативно обучали чеченских детей, восполняя провалы в знаниях, нанесенные войной. Асю Белову Чечня затянула, уже почти на 8 лет. Сегодня она один из самых популярных и узнаваемых персонажей в республике, радиоведущая на радио Грозный. Когда мы приехали, меня удивляло на самом деле гостеприимство. Даже вот после войны же люди были ужасно, жили просто на копейки. Хлеб они получали, потому что не было денег. Но никогда они не показывали ни видом, ничем, ни словом не показывали они, что им плохо, что они бедствуют. Они всегда жили надеждой, вот после войны всегда жили, и сейчас тоже. Хороший народ. Что бы ни говорили, меня трудно переубедить. Я от них много очень добра видела, очень много добра видела, на самом деле. У нас в общественном транспорте, вот только на первую ступеньку пожилой человек заходит, пол автобуса вот поднимаются, понимаешь? Не только молодые парни, женщины, 30-летние, 30 встают, потому что уважение. Маме рассказываю, она говорит, ну надо же. У меня много что здесь устраивает, мне здесь нравится, но опять же, вот я говорю, обросла, а так, в принципе, какие-то вот нормы морали, правила поведения мне нравятся. И мне нравится, что мой ребенок много того, чего есть там, в средней полосе России, да, что он этого не видит. Грязи, пьянства, каких-то неприличных девиц, ну, давайте говорить, или наркоманов, например, тех же самых.